15 лет любители ретро-автомобилей Якутии мечтали о собственном здании. И вот спустя десятилетия у клуба появился целый музей. Сегодня там собраны больше 10 автомобилей разных лет. Среди экспонатов есть и уникальные экземпляры стоимостью более 1 000 000 рублей. На открытии музея ретро-машин в Якутске побывала наш корреспондент. Старая рама и ржавеющая сталь может оказаться редчайшей находкой. Об этом реставраторы музея знают не понаслышке. Из глухой тайги этим летом вывезли сокровища 30-х годов. Это она сейчас разваливающаяся груда металла. Через несколько месяцев ее будет не узнать, обещают сотрудники музея. Автомобилю собираются вернуть не только первозданный вид, но и дать ей вторую жизнь. Ценители уверены, рев мотора Форда 30-х годов все еще можно услышать. Этот автомобиль – это копия Форда А. Он был выпущен в 30-х годах. В России, когда его выпускали, его назвали ГАЗ-А. Вот, это легковой автомобиль. Вот. В Якутии этот автомобиль прибыл где-то в конце 30-х годов. Их там было 12 штук, по-моему. Вот. Это практически один из оставшихся автомобилей, потому что остальные в 70-х, 60-х годах были утилизированы. Тогда был сбор чермета, вот, поэтому большинство автомобилей не сохранилось. Сотрудников музея можно назвать не иначе, как реаниматорами. Этот военный джип собран из 6 разных автомобилей. А этот раритет, самый известный грузовик времен Отечественной войны, собирали большой командой вместе со студентами СВФУ. Самый известный военный автомобиль использовался абсолютно везде. И продзапасы возил, и боеприпасы возил, блокадный Ленинград поставлял продовольствие и так далее. То есть это автомобиль, который проехал всю войну. Вполне вероятно, что на территории республики нашей есть и не один такой автомобиль, но вот его состояние, к сожалению, я не могу сказать. Здесь есть и первые такси, редчайшие модели ограниченного выпуска, и те, кто совсем недавно был в строю. Большинство ценнейших экспонатов до недавнего времени валялись на улице, покрытые слоем грязи и ржавчины. Машины 40-х, 50-х, 60-х годов в этом музее обрели вторую жизнь. Один из таких автомобилей – это прототип немецкого Opel Kadett Москвич 400. Он был выпущен в СССР полностью на немецком оборудовании. Машина была куплена музеем в плачевном состоянии. Сотрудники полностью очистили его от ржавчины, покрыли грунтом. Сейчас она ждет покраски. И нужно отметить, что все детали фабричные, машина на ходу. И сегодня она даже может с некоторыми посостязаться. Сегодня представлено 11 автомобилей разных десятилетий. В запасе у работников не менее ценные и редкие грузовые хранители истории. Их зритель сможет увидеть весной следующего года. Музей планирует расширить и увеличить количество экспонатов. Розалия Борисова, Василий Слепцов, НВК Саха, Якутск.